Алексей, громкие аплодисменты. Что же у нас будет завтра такой срок? Роман. Вот, Роман. Громкие аплодисменты. Молодые люди, потому что представляется возможность вызвать сюда двоих, как вам кажется, везучих людей. У нас же лучшая оценка это пятерка, вот и пусть будет пять студентов. Кого вызываем? Кого приглашаем? Кого? Блаватский? Кто у нас Блаватский? Тебе уже все аплодируют, выходи. сюда. Кого? Асеев. Имен у нас нет, поэтому давайте встречаем Асиева. Спасибо. Как вас зовут? Отлично, вам громкий аплодисмент. Ну, у нас не только везучие, смотрю, очень смелые, раскованные. Дорогие друзья, вы оказались самыми везучими в этом зале студентами. И сейчас вы продолжите составлять наш фоторобот. Я попрошу вынести подарочки, которые вам сегодня достанутся. Вы не уйдете отсюда с пустыми руками. Но за каждый подарок вы нам назовете лучшие, как вам кажется, качества студентов. Хорошо? Роман, вы готовы? Итак, давайте начнем с вас. Подарок хотите? Хотите, конечно, хотите. Нет, вы хотите. Вы просто еще сами этого не понимаете. Итак, лучший студент колледжа. Попробуйте его описать. Лучший студент колледжа. Но он должен быть ответственным. Себя описывайте. Красивым, институтно, симпатичным. Вы красивым, но безумно симпатичным. Отлично. Смотрите, популярность, которую вы набираете. Третье качество, последнее. Ну, умный последний. Это после красивый, да? После симпатичный. Что ж, держите наш первый подарок, чтобы у вас всегда было хорошее настроение в <с> этом <дни> шаре. Аплодисменты. Ребята, вот из того, что уже было названо, повторяться нельзя. Вы, Назван, спасибо, что повторили. А теперь свое. Образованный, классный, симпатичный. Вы понимаете, что у наших студентов стоит на первом месте? Симпатичные они должны быть все. Аплодисменты симпатичному выпускнику. Аплодисменты. И наш следующий подарок, шарик. нет, пусть вам сегодня достанется, вы выходите в новую жизнь, вот этот вот ежедневник, чтобы вы записывали все свои дела. Бурные аплодисменты! Итак, продолжаем. Мы уже слышали, что симпатичный, красивый. Дальше. А как-нибудь вот предложения большие можем сформулировать? Отзывчивый. Отзывчивый, а еще. А тебя попробуйте описать. Коммуника... Какой? Коммуника... Он коммуникабельный? Все, вы за него ручаете. Нет, ну все, ваш друг буквально я твоевал ваш вам подарок. А наши зрители вам громко обладают? Это, так скажем, первый заход, второй заход. Столько слов, так сразу надо вспомнить. Так не готовился к этому. А еще какой? Вот, какие у нас? А девушки у нас какие в колледже? Талантливые. Красивые тебе подсказывают, девушки тоже. Что не будем вас мучить, отлично. Мое везение вы уже продемонстрировали. Вечно нужная вещь в нашем упаковочка Бахилова. Можете поделиться, где кто здесь остается. Ну и у вас остался последний подарок, хотим вам Фоторобот нужен в ваших, нуждается в ваших качествах. Пожалуйста, Роман, делаю на вас все ставки. Спортивный. Молодец. С каким? Хороший. Аппетитом. Поддерживаем! Попробуем <звуки> а, <Диа> а, еще... <свя> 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 ну желательно еще. Что еще надо говорить? <свя> Почему ты не вышел сюда, я все спрашиваю себя. Итак, просто хорошим человеком, согласен? И ведущим, таким как ты, ты тоже выпускник сегодня. Но ну, я думаю тебе, пригодится и вот это вот.